белый голубь в крови. Мне ударил в стекло, видно, врезался с лету без сил. Крупной дробью ему разорвало крыло, вот и он уже не угодил. Да чего же мы, грешные, дожили Божью птицу и ту на прицел. Но друг в друга это, да можно ли? Он же с миром над миром летел. Что, голубчик, беда привела? Рана в раз заживет, не грусти. Если можешь, пойми и прости. Вот такие у нас, брат, дела. Белый голубь в крови, что еще говорить? Если б случай, а то ведь беда. Если вера для нас путеводная нить, потеряем, уйдем в никуда. Так задуматься надо же, страшно ведь, управляя движением стихий. Забываем все чаще про заповедь: не убий, не убий, не убий. Надо принять на грудь потешок. Больно муторно стало в груди. Что же ждет-то нас всех впереди? Поглядим, будь здоров, голубок. Белый голубь в крови, наша горькая явь, правит бал на миру воронье. Разбуди нас, Господь, разбуди и направь заплутавшее племя твое. Но гласит поговорка: на Бога-то да надейся, но сам не плашай. Тяжела жизнь, но как она прожита, станет выбором в ад или в рай. Оклемался, сердишь, держись. Будешь гостем, пока зарастет. А подлечишься малость вперед. Вольной птице, да вольной высь. Вольной птице, да вольная высь. Вольной птице, да вольная высь.